Всем привет, это онлайн-рыбай магазин МВело. У нас в мастерской вот этот велосипед с типичной для многих проблемой. Какой-то хруст в рулевой колонке. Будем разбираться? Поехали! Нам потребуется пара новых подшипников, смазка для них, мультитул и очищающее средство, возможно, влажные салфетки. Нам нужно разобрать рулевую колонку и посмотреть, что же там не так. Сразу мы снимаем верхнюю крышку, откручиваем болт, он не сильно зажат, его нельзя сильно зажимать, и откладываем в сторону. Дальше нам нужно ослабить болты на выносе, чтобы снять вынос вместе с рулем. Не обязательно их откручивать до самого конца, можно просто ослабить. Придерживаем наше колесо, чтобы у нас не развалилась наша рулевая колонка. Это проставочное кольцо. Запоминаем то, в каком порядке мы разбираем рулевую колонку, собирать будем в обратном. После этого мы снимаем стопорное кольцо, крышку, верхнюю чашку. И вот она, наша рулевая колонка. Вилку с колесом передним мы пока отложим в сторону. Давайте посмотрим, в каком состоянии она находится. Старая смазка загустилась, не выполняет свои функции. Заменим его подшипника. Это недорогой расходник. Вот наша рулевая колонка. В принципе, она типична, как и на большинстве велосипедов. В трубу впрессованы чашки, в которые устанавливаются подшипники, которые выполняют основную роль в этой системе. Мы прочистим чашки подручными средствами. Хорошо подходят влажные салфетки. От особо густой смазки можно использовать тряпку, предварительно смочив ее растворителем. Мы удаляем всю грязь, весь песок, весь мусор, который, возможно, набился в вашу рулевую колонку за время эксплуатации. Кроме того, точно так же подручными средствами мы очищаем шток нашей вилки и все комплектующие рулевой колонки. Приступаем к смазке. Мы используем густую смазку для подшипников. Смазываем посадочное место, где у нас будет располагаться нижний подшипник, и смазываем сам подшипник. Устанавливаем все детали, которые были в нашей колонке, теперь в обратном порядке. Смазанный подшипник устанавливаем на вилку. Точно так же мы смазываем посадочное место подшипника в рулевой колонке и устанавливаем вилку в рулевую колонку. Обратите внимание, подшипники смотрят колесиками вверх. После этого мы точно такую же процедуру повторяем еще раз, смазывая посадочные места подшипника сверху и сам подшипник. Установили все необходимые элементы колонки, проставочные кольца и вынос. В последнюю очередь мы устанавливаем крышку рулевой колонки и затягиваем ее не сильно. Она держит подшипники в колонке, и вся ее функция в том, чтобы не было люфта. В довершение всего нам важно выровнять вынос по колесу, так чтобы он был идеально ровный, и зажать. Делаем это равномерно, распределяя усилия на оба болта. Как видите, в том, чтобы самостоятельно, даже в домашних условиях, заменить подшипники вашей рулевой колонки, нет ничего сложного. Не бойтесь ремонтировать ваш велосипед и будете ездить на нем долго и с удовольствием. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и задавайте вопросы в комментариях. Мы увидим. Пока!